Привет, я в Барселоне, и сегодня начинается то, чего мы так долго ждали. Сезон большого футбола. Сегодня стартует Ла Лига, и я отправлюсь на матч Жирона Райо Валлекано. Символично, что на входе в место, где я сегодня ночевал, есть наклейка «Ультрас Динамо», потому что, скорее всего, в старте сегодня выйдет бывший игрок Динамо Киев Цыганков. Ну и еще за Жирону играл Довбик, тоже украинский нападающий, который стал лучшим нападающим Ла Лиги в свое время. Для начала гоняю по Барселоне, решаю тут свои вопросики. Посмотрите, тут есть памятник книги. Вот такие памятники я одобряю. Туристический проезд на автобусе стоит 2,65, причем списывается каждый раз, когда вы заходите в автобус, даже если вы там 5 минут на одном проехали, 5 на другом пересадка. Но можно заплатить картой. Сразу же мы в Барселоне, как не взглянуть на Саграду Фамилию, правда с обратной стороны. Чтобы попасть внутрь, билеты проданы на всю неделю вперед, так что это практически невозможно. Ну, можно через перекупщиков, понимаете, не только на стадионах есть перекупщики. Так билет стоит порядка 40 евро, а за 80 можно взять билет в Саграду у перекупов. Но я не люблю перекупов. Да и вообще, я уже был внутри, так что мне туда не надо. Мне надо на стадион Жироны, куда мы сейчас и отправимся. Еще такой вид на собор для вас. Ну, выглядит необычно, но, как по мне, не самый красивый. Самый красивый собор — это Сан-Сиро. Взял себе за 13 евро карту на 10 поездок, но это явно выгоднее, чем за каждую 2,65 платить. Метро Барселоны. На вокзале серьезная очередь за билетами на метро, но вроде как можно разово оплатить карту. Я бы не стоял так много. За ЖД билетами тоже очередь, так что, видимо, на ближайший поезд до Жироны я уже не успею. Оранжевые автоматы — это на местной электричке, а фиолетовые — это РНФ. Посмотрите на количество языков, которые он поддерживает. Раз, два, три, четыре, 5 разных диалектов испанского. Ну и итальянский почему-то. Хорошо, что английский есть. Я хоть мастер спорта по вокзалам, тут в Барселоне все не так просто, как кажется. Этот поезд за 9 евро и 1,5 часа доставит меня в Жирону. Испанская электричка. Мы прибыли в Жирону, до матча 2 часа. Я в Жироне впервые, так что у нас есть еще время пробежаться по городу. Театр начинается с вешалки, а город с привокзальной площади. Это искусство на стене намекает нам, что Жирона достаточно промышленный город. И тут рабочие, колхозницы, фермеры, сталевары. В общем, вся промышленность. На кассах в супермаркете продаются наклеечки Панини. Площадь Каталонии. Жирона — это часть Каталонии. И тут мы впервые видим баннер футбольного клуба Жирона с напоминанием о том, что он был участником Лиги Чемпионов после сезона 23-24, лучшего сезона в их истории, когда играло 2 украинца. Вот эта команда из городка, в котором население всего 100 тысяч, попала в Лигу Чемпионов. Но это серьезное достижение. И там мы видим старый центр Жироны, куда мы сейчас отправимся. Еще один флаг Жироны. Река, на которой стоит город. И там мы видим сразу еще один флаг Жироны. Сразу видно, что тут гордятся своим клубом. Вот видны первые фанаты. Посмотрите, слева парень в футболке Жироны, а справа парень в форме Райо Валлекано, клуба из Мадрида, который сегодня в гостях. Его можно опознать по вот этим кривым полосам. Но флагов Каталонии тут не меньше, чем флагов футбольного клуба Жирона. Все в флагах Каталонии. Возможно, их тут больше, чем в самой Барселоне. Но интересно, что несмотря на то, что Жирона — это важный стратегический центр, все равно исторический центр удалось сохранить. Классно, что идет такая широкая прогулочная улица с кафешками, ну и, конечно же, с флагами Каталонии. Но если бы шел дождь, например, то мы могли укрыться вот тут вот, под этими галереями. Конечно же, фанатов в форме Жироны сегодня тут поболее будет, пока все гуляют в центре в ожидании начала матча. Человека, живущего в Италии, мороженым не удивить, но вот таким вот входом в лавку с мороженым можно. Река делит город на 2 части, на более новую слева и более старую справа. Виднеется одна из местных достопримечательностей — Железный мост. Но, конечно, вид в эту сторону с вот этими огромными соборами на фоне будет покруче. Очередная прекрасная испанская площадь, площадь независимости. И, конечно же, мы тут можем видеть штук 5 флагов Жироны. 36 градусов на улице, поэтому гулять по Жироне не так легко, как кажется, но мы справляемся. По пешеходному мостику мчим к соборам. Там виднеется что-то наподобие флага Украины, но учитывая вклад Довбика и Цыганкова в лучший сезон в истории Жироны, не удивлюсь, если это он.
Я хотел попасть на матч Жироны в тот самый легендарный сезон. У меня была запланирована эта поездка. Я еще должен был заодно попасть тогда на Эль Классико, но заболел и, к сожалению, не смог попасть. Но мысль о Жироне осталась еще с тех времен, знаете, как какое-то незавершенное дело. И вот сегодня я тут. Это не кафедральный, это второй собор Жироны. Сейчас зайдем, посмотрим, что там внутри. Такая символика на входе, на что я вижу впервые, это собор с автоматическими дверьми. Такой мощнейший вход в старый город. Читал, что Жирону пытались взять 25 раз, но удалось из них только 7, что в принципе считается хорошим показателем. Посмотрите на эту громадину, это кафедральный собор Жироны. Говорят, что он второй по размеру однонефный собор после собора Святого Петра в Риме. Почти Потемкинская лестница. Нелегкое задание ее преодолеть, но отправимся, посмотрим, что там внутри. Фасад, конечно, смотрится очень величественно. Вход ожидаемо платный, 7,50, но до матча час, поэтому уже, наверное, нет времени на соборы. Хотя, ну, может, в этом бы я и за деньги бы заглянул. Но поднимался не зря, вид сверху, конечно, великолепен. Этот старый город. Он достаточно необычный, я вам скажу, что я многие города видел, но Жирона интересно. Но он считается туристическим довольно, поэтому. От собора до стадиона якобы 45 минут пешком. Знаете, есть путь Сантьяго, и я регулярно прохожу путь фаната. По дороге памятник, вот это похоже на какой-то микс между религиозным сооружением и сталелитейными промыслами. Для меня ходить и любоваться вот этими туристическими улицами – это тоже часть удовольствия от поездки. Было бы время, можно было бы сворачивать в такие средневековые таинственные переулки. Я вам скажу, что путь фаната с вот этими всеми переулочками, площадями часто не хуже самого главного действия для фаната футбола. Очередной взгляд в переулок. И тут надпись «Либертат», что переводится как «свобода». Ну, одна из главных ценностей для многих. Немного современного арта для вас. Ну и, как обычно, везде флаги Жироны. Маленькая Жирона, которая всего в 2016 году вообще впервые оказалась в Ла Лиге, в высшем дивизионе, сумела занять 3-е место в чемпионате Испании. Долгое время идя на первом и в итоге уступив только Реалу и Барселоне, и то Барселону всего на 4 очка отпустили. Но Жирона принадлежит сейчас, там, по-моему, на 47% City Football Group. Это та же группа, которая владеет Манчестер Сити. Поэтому, видимо, в Жирону влили нужные деньги. Пишут, что Каталония – это новая европейская страна, тут достаточно сильные сепаратистские настроения, но я как человек из страны, которая знатно пострадала от сепаратизма, надеюсь, что они это так, просто шутят, играются, и это все несерьезно. Просто местная фишка. Но при этом всем у них тут свой язык, свои флаги, свои праздники, своя культура. И центр это все не подавляет, что, я думаю, превращает вот это вот все настроения в действительно игровые. То есть у них нет реальной необходимости отделяться. Есть и мишленовские рестораны, но мне бы сейчас просто где-то картофельный пирог, этот тортилья местный, быстренько схватить. Старая крепостная стена, которая отделяла старый город от внешнего мира и делала город более защищенным. Ближе к стадиону уже видны точки сбора фанатов. Добавляем в коллекцию люков. Барчики на подходе к стадиону уже выглядят вот так вот. На улице тоже фанаты готовятся к матчу, но и полиция готовится к матчу. И вон уже виднеется стадион Жироны. Тут такие интересные домики в британском стиле. Подъезды к стадиону в день матча перекрыты достаточно заблаговременно, но, видимо, местных жителей пропускают. Встретил колонну фанатов, которые двигаются на стадион. Организованы дружно с песнями. Ну вот главный фанат возглавляет эту колонну. Одна из первых именных футболок, что я сегодня увидел. И, конечно же, это Цыганков. По подходам к стадионам к колонне фанатов присоединилась полиция. Приятно посмотрите, двигается огромная колонна фанатов Жироны, а тут сидит парочка фанатов Райо Валлекано. Ну и ничего, никаких проблем, ребята не чувствуют себя в опасности. Хотя Райо Валлекано это Мадрид, соперник Каталонии на всех уровнях. Стадион Монтеливия, 15 тысяч вместимость, при том, что городок 100, и тут почти всегда солд-аут. Колонна фанатов приближается к стадиону. Многие из них, кстати, не в клубных цветах, а в черном.
Подходе к стадиону, тут играет Сара Перкетти Амо, как перед матчами Милана. Ну, я был, кстати, на Сан-Сиро, на матче Лиги Чемпионов Милан-Жерона в том самом сезоне. Кстати, по 7 евро можно было некоторые билеты купить. Ну и нормальная тусовка перед матчем. И в этой предматчевой тусовке продолжают ходить фанаты Райо Валикано, и все нормально. И даже есть парень в футболке сборной и Ямаля. Работают кассы. Я брал билет за пару дней до матча онлайн. Ну, было что-то около солдаута. То есть билеты были, но немного. Видимо, сейчас последние разбирают. А в официальный фан-шоп стоит немаленькая очередь такая. Очереди на вход не слабые, а мой вход еще и с другой стороны, а до матча 20 минут. Сейчас проходил мимо диджея, мимо этих толп за пивом, едой. Ну вот как-то скучал я за этим всем летом. Тут вот ощущается жизнь. Проходим мимо гостевого гейта и видите, нет кордонов полиции, нет мега-ограждений, как в Италии. Люди себе спокойненько заходят и будут смотреть футбол. В Италии гостей везут в конвое полиции, и вы ко входу на гостевой, наверное, за километр не обойдете. В маленьких городках надо полгорода обойти, чтобы не столкнуться с гостевым входом. О, а вот это уже мой вход на центральную трибуну. И хоть фамилии не проверяют, все равно очередь есть. Ну, первый матч сезона все-таки. Там сверху, по идее, есть еще второй вход, но я человек тут новый, экспериментировать не хочу. Местные тут стоят, что я буду дергаться. Ну так, суета тут под трибуной на вход серьезная. Там, видимо, какая-то проверка безопасности еще присутствует. Ну, как обычно, у одного парня проблема с билетом. И мы 10 минут стоим, ждем, пока он просканирует свой билет, который у него не сканируется. Классика. Я внутри, просканировать код было не так сложно. Тут еще дополнительная проверка безопасности. Тут вам бесплатно на входе раздают водичку. Приятно. Могли бы по 5 евро продавать, учитывая жару. Можно взять себе журнальчик матчевый. Попасть на этот стадион мне стоило 65 евро. Был билет за 55 сбоку, но я подумал, что за десяточку можно доплатить за центр. А вот второй вариант входа. Можно было спускаться на стадион прямо с горы. Ну и как обычно стоит очередь в бар, что нам тут предлагают. Ну по 6, по 4 евро есть какие-то сэндвичи. Заходим на стадион Жероны. Ребят, это мой 97-й стадион. Сложно в это поверить. Смотрите, даже табло имеется, экран. Что-то показывает. Вот там, наверное, домашние фанаты сидят. Местечко, как я люблю, прямо в проходе, чтобы не надо было никого поднимать. Вот оно мое. Правда, с солнцем я чуть не угадал. Сижу против солнца, будет чуть сложнее для вас снимать всю эту красоту, чтобы не бликало. Команды выходят на поле, скоро все начнется. Гимн Жероны играет. Огромный флаг Украины присутствует на трибуне. Кто-то вместо клубного флага принес с собой флаг Каталонии на матч. Матч вот-вот начнется, а очередь на вход еще стоит немаленькая. Хорошо, что я в ту пошел. Жерона вообще довольно украинский клуб, помимо Цыганкова, который сегодня в старте. Второй вратарь Жероны тоже украинец, Карповцов. И перешел из Днепра-1, как когда-то Довбик. Видимо, не знаю, какая-то агентская дружба, что сюда украинцев тянут. Так, Цыганков с мячом. Довольно бодрая поддержка от ребят в начале матча. Я думаю, что это те самые парни, которые шли сюда колонной вместе со мной. Bueno, ya Просто дичайший привоз от футболистов Жероны, и Райо Валикано открывает счет. Футболки Цыганкова одни из самых популярных на стадионе. И очень быстро счет становится 2-0. Фанаты Жероны разочарованы. Не зря мы вспоминали украинского голкипера Жероны. Основной вратарь получил красную карточку, и на замену, собственно, вышел наш парень. И, как вы поняли, вышел он отражать пенальти, который заработал основной голкипер, но не успешно. К перерыву имеем 0-3, красную карточку у Жероны и парочку неплохих сейвов от нашего кипера. Основание вот этой верхней трибуны — это вырезанная гора. То есть они трибуну на гору положили.
На поле сейчас два украинца. Последние два матча прошлого сезона Краповцов начинал в старте и стоял весь матч. Сейчас на предсезонке тоже не бездействовал. И против Наполи играл, и против Марселя. Так что, возможно, у Жироны готовится новый основной вратарь. Футболисты выходят а я недавно был на их концерте. Теплые воспоминания, потому что в футболе часто выходят. Вот и Жирона отвечает голом. Счет становится 1-3. Хоть они проигрывают 1-3, но все равно они теряют духа. Закончили 1-3, очень быстро убегая со стадиона, позже поймете почему. Последний поезд в Барселону уезжает через 20 минут, а до станции мне 35. Я надеюсь успеть, потому что потом будет сложно, если я не успею. Возможно, мне крупно повезло, похоже, они организовали автобусы до станции, но это не точно, ну рискнем. 70 центов проезд. Как обычно, в последнюю секунду забежал на платформу. Ну, билет уже нет времени купить, но ничего, буду рисковать, нарваться на штраф, что поделать. Матч-то был хороший. Я очень мокрый, потому что очень бежал, но мне продали билет прямо в поезде контролер, причем по той же стоимости, но стоит обычно, без штрафа, там какого-то 70 евро, так что буду ехать как белый человек с билетом. 8,50 стоит проезд. Ну, не зря билет купил, потому что сюда контроля не было, а вот отсюда он идет, проверяет. Контролер просто продал билеты тем, у кого их не было. В Италии бы на каждого еще евро по 50 штрафов накинули за то, что к ним подошел контролер, а у них еще не было билета. Я в Барселоне, за моей спиной дом Гауди. Вы не представляете, как мне повезло, что я успел на этот поезд. Если бы я на минутку буквально замешкался, не хочу вам даже рассказывать, какие у меня были варианты. Ну, или спать на вокзале, или добираться там 5 часов на каких-то там региональных автобусах. В общем, 1 минута часто очень многое решает. Как бывает и 1 секунда. С открытием футбольного сезона мы открываем сезон поиска послематчевой еды, но ливанцы обычно кормят вкусно. Хуэвас, шакшука, не хотите за 10 евро? Ну, в Италии я уже плюс-минус понимаю, что они мне предлагают, а вот в Испании приходится адаптироваться ко всяким хуэвас. Их фирменные креветочки с лимонадом домашним. Ну, где-то 20 евро все вместе. Но, правда, лимонад 5 стоит стаканчик. Еще есть супермаркеты, которые работают достаточно поздно, при том, что они достаточно большие. К часу ночи даже еще такой наборчик можно за 10 евро купить. Ну и вообще выбор очень большой, как для ночного магазина. Я эти дни буду жить возле станции метро Жирона. Совпадение? Не думаю. Уже куплен билет на матч Эспаньол Атлетико Мадрид послезавтра. Так что теперь вы знаете, какой будет следующий футбольный выпуск. Это был классный день. 97-й стадион. Отличный, как для меня, футбол. Прекрасная Барселона. Я очень рад, что наконец вернулся футбольный сезон. Мне кажется, вы тоже. Рад, что мне удалось этим всем с вами поделиться. Спасибо за просмотр.